При возникновении исключенной ситуации звонить по телефону 101.

Евгения, как ваше имя? Франциск Евгений Франциск. Расскажите, у вас в подвале находится очень в военном состоянии? Если я понял, пару моментов уточню. Вы, если что, знаете, куда звонить в на телефон? Не, мы тут недавно только, Первый первой Ну как, в пожарную комнату звоните? Ну, 911. Да, да, у нас 101 – это служба спасения, 102 – милиция, 103 ага. – а скорая помощь. Ага. У вас ну, есть какие-то электрические, ну, электрические приборы, вы пользуетесь? А ага. когда из квартиры уходите, старайтесь как можно больше, что у вас там есть резервы включены, какие-то электроприборы, все выключать. А, ну, да, Потому да, что в, в, ну, в сети получаются скачки напряжения и может быть как-то Ну, это все выключается. Ну, смотрите аккуратно. Соблюдать правила пожарной безопасности. О, надували, но... У вас просто ситуация такая, мы обходим ваш дом именно, потому что у вас, ну, как бы подвал находится в аварийном состоянии. Мы... Я хотел вам именно по пожарной тематике задать пару вопросов. Ну, во-первых, вы знаете службу спасения номер телефона? 100 100 На Химовском районе есть проблемные дома, в которых часто происходят пожары. В данный момент мы находимся возле одного из таких жилых домов, которым мы сегодня провели рейд с целью предупреждения пожаров и возникновения чрезвычайных ситуаций. В основном спрашивается у населения, ну, что они нарушают, не нарушают ли они правила пожарной безопасности, и разъясняются некоторые моменты, которые, в принципе, люди позабывали, а может быть и не помнили. Но это как номер телефона спасения, что делать при возникновении чрезвычайной ситуации, ну, чтобы не пользовались кустарными электроприборами и когда покидают свои жилые помещения не оставляли электроприборы включенные в розетки.